Идеей для прачечных и ванных комнат немцы представили вот такую сдвижную систему. Например, если нужно спрятать стиральную машину, если открытые фасады вам мешают, то это вполне рабочий вариант. Также есть выдвижная полка, она фиксируется и можно поставить, например, таз с бельем. Выдвижная система со съемными корзинами. Я от этого решения в восторге. Буду всем рекомендовать. Кстати, на кухне очень часто ставят стационарную машинку и закрывают фасадами. Если будет спрос на такое, то буду реализовывать в своих проектах. Ну, в целом, задумка неплохая.